Ищете возможность переоборудовать ваш камин в газовый камин? Керамические горелки для газового камина от компании Millafire отлично подойдут для этого. Любой камин станет газовым в течение всего лишь одного дня. Продукция компании Millafire во многом уникальна и не имеет аналогов на мировом рынке. Различные модели наших горелок имеют разный размер и изготовлены из литой стали с керамической рабочей поверхностью. Наши горелки подходят для любого газа магистрального или баллонного. Отличительной особенностью является то, что в отличие от продукции других компаний, наши горелки в точности воспроизводят эффект дров, горящих в топке камина. Вы не отличите пламя горелок Millafire от пламени обычного дровяного камина. Мы можем предложить горелки с дистанционным или с ручным управлением. Если вас заинтересовала наша продукция, смотрите в описании, там контактные данные.